Ребята, разобрал, короче, крышку. Вот эту, видишь. И, короче, повыпадало какие-то снаи детали. Якісь шестерні повиривало, походу, вчора. Капец. Ось ця тормозна мешает только и все. Сейчас я ее открутю и посмотрим, что дальше. Так, короче, снимаем крышку. Опа, щось висипається ще дополнительно. О, ще одна. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 зубців якихось порвало. Ого. Цепка должна так бути, наверное. Ага, ось пружина витягується так. Це, походу, я потеряв щось. Офігеть. Офігеть. Короче, печалька, ребята. Тут, короче, нема третій, второй і перший перервало. Зуб'я воно валяється аж. Ох, там. Походу надо коробочка сюда. Да. А ось сюди даже зубья. Планету. Да, Сань? Что, получается? Подержать? Нет. Ой-ой-ой, подожди. Что там такое? Кто тяжелый? Такого сил, походу, нема. Офигеть. Что, не заводится? Еще раз надо. Буде. Ой-ой, давай, Саня, заводь. О, ну, еще раз. Ще раз. О, ну, що це стріляє? Давай ще раз пробуй. Блядь, карбюратор щось потік. Саня. Давай. Все, я поїхав, короче. Таксі. Нихуя. Да? Да. Цепка, что там? Цепка. Все, заебись. О, так вже лучше, чем, блядь, було. Сейчас я закручу на. Ты что, по комусь кинь? Тепер головне, що він завівся. А це все хуйня. Лагано слів. 22,63. Люди ездят себе медленно. Надо, короче, тепер, знаєш що? Нормально. Рюкзак купити і ключі з собою возити. На, світи. Світи я заведу, попробуй проїхати. Цветы, в смысле цветы, ты видео снимаешь? Помешано на видео. Здравствуйте, ребята! Мы заводим спортбайк, проделанный на эндуро. Хватит, что будешь коксу давать на. Кавасаки. Это Кавасаки 1985 года. Спортбайк. А це мужик 1975 года. Мужик, что ты делаешь? Мужик, что ты... Кавасаки, сука, заводю, блядь. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Это сильно ногой буде. А чого його телефон в мене? Пиздец.
Я в ахуї. Нахуй мені його ставив.